Всем привет, ребята! Сегодня мы приехали на рыбалку. И сейчас мы будем ловить наживку для щучки. Ага. Ложите туда приманку. Так, смотри. Вот это. Вот смотри, прям бери хлебушек и засовывай. Бери хлеб. И засовывай в любую дырку. Теперь смотри, взять красные штучки немножко и засунуть в другую дырочку. Ну, в общем, без разницы. Можешь что угодно туда бросать, понял? Только аккуратно. Вот так. Давай, немножко еще. Давай. Давай. Да? О, все. Рыбки ловите. Большие и малые. Рыбки ловите. Большие и малые. А что ты так быстро в одну уходит? Вон она, ее уже не видно. Было видно? Вон рыбаки ловят щучку у нас тут. Угу. Пытаются. Что за собака, Лин? Это рыжик. Местный? Да. Ну, конечно. Мы здесь решили удочкой половить щучку, и к нам прибежал песик рыжик, который охраняет. Местная охрана. Ну сейчас мама закидывать будет. Блесну. Мам, давай. Давай. Давай, давай. Мама у нас хороший рыболов, как и папа. Смотри, какой маленький. Мы пришли вот тут посмотреть на олененка. Здесь есть большой олень, а это маленький олененочек. А как их смотреть? Конечно. Сейчас. На, подержи. Аккуратно. Я смогу. Ну, конечно, сможешь. Да. Да, ясно. Влад, тоже будешь так смотреть? Да. Это лосята. Слушай, меня мама будет делать. А тут вообще Сейчас тебе папа покажет. Не очень хорошее слово. Владик, что они там делают? Держись. Влад, что делает? Папа, помогай. Лосята что делают? Они один едят. Да, здесь тоже. Смотри. Я тоже, смотри. Влад, давай. Раз, два. Просто руки разожмите. Давай, теперь ты. А Владька? Маме. Ой. Давай скорее, показывай. Оба. Улетела? Может, пойдем в лес и там будем? Возле нас. Пойдем. Пап, можешь убрать? Смотри. Здесь
серьезно, мам, посмотрите. Вон, под Вон листом там. прям. Видите? Вон грибок. А я почему с этой стороны? Это кто? А здесь нет. Мы 3 дня уже ходим по тайге. Средняя. Голодные, голодные, искусанные. Гриб с грибами. Едим грибы, да. Сырые грибы, сырые. Проходит. Скорее всего, 3 часа ходим, а не 3 дня. О, вон лисичка. Посмотрите, вон там. Видим. Ну уже лисички не лезут просто, дочь. Ищи другие грибы. Хорошо. А какие свежие. Да, пойдем. Ура! А знаете, где я? Ну, вот цивилизация. упала в прошлый раз. Мама. А я вот здесь упала в прошлый раз. И я просто потерялась, в какую сторону я бежала, и побежала в обратную. Потом я побежала сюда, заорала, не увидела выход и заорала. И короче, прибежала и все. То есть Рома с топором прибежала. Рома с топором. Рома с топором. Или как там его? С топором прибежала. А вон фазан сидит, смотри. Или кто это? А, это ворона. Да, это фазан. Мама, блин. О, бабочка. Что ты сделала? Я видела. Да, ворона. Это что там, ворона? Мам, мы сегодня заходили. Мы туда заходили. Нет, туда. А теперь ради в дом. чего вы приехали? Колибри. Мам, я увидел колибри. Калибри, конечно, калибри. Она же в лесах только калибри водится. Сейчас пойдем нашего охранника выпустим. Пойдем домой. Пойдем. Ладно, до свидания. Догоняли. Сейчас опять растянется. Да. Колени только зажили. А ключи у кого? У меня ключи. Дочь! Ключи у меня. Пошли охранника нашего злобного выпустим. Наверное, всю дверь изгрызла, да? Да слышу, мне прям жутко становится от этого лая. Ты где это взял, Влад? Я отнесла. Подождите. Нас кто-то подкармливает под грибами. А вон этот приехал. Вот он, волкодав. Привет. Бэт, Соня, привет! Да привет, Бэт! Привет, Бэт! Ну, Бэт, давай, привет! Привет! Потеряла. Ой. Кстати, вон там у нас... Иди сюда. Иди, папа. Папа где? Ой, подожди. Ты нас потеряла. Ты нас потеряла. А мы в лесу. Все. Бэтя! Ты что думала, тебя оставили? Нет. Да нет. Да нет. Дай мне мячик, дай мне мячик. Кто это? Иди А сюда. мы... Ух ты. Что за гриб, Влад? Шампиньон. Мам, посмотрите все сюда. Вот он. Вы бы ножичком срезали аккуратно. Ну, у нас ножичка нет, так что... Мам, потрогай. Прикольно. Шампиньоны... Не, потрогай здесь. Ножик, спасибо. Вот и все. Где? А вот это вот большой рядом. Смотрите, какой большой. Давайте все. Нет, тот большой темный, не надо, зачем темный. Ничего себе. Красиво, он свежий, кстати, заметила. Ну да, свежий. Да.
Тут прям сырым можно грызть, наверное, да? Я ем! Так, Влад, только не грызи. А тут совсем... Смотрите, это шампиньончик маленький. Да, ну пусть растут малюсенькие. Ну Зачем, ладно, Влад, не ладно, рви. надо рвать, Пусть не надо. растут. Да, пусть растут. Ты не ходи туда, твоя способность спотыкаться опасна. Давайте пойдем обратно. Да, вертолет. Вы в дом, Надь? Лин, Бетти любит шампиньоны? Наверное, любит, но ей нельзя. Вот. Да. Она их не пробовала, но ей нельзя. Вот так. Потому Бетти. что она собака. Бетти. Очень взрослая, но чуть-чуть поменьше. О, вот такие вот шампиньончики у нас. Красивенькие, маленькие, большие. Мама вдохнула комара. О, поехали, смотри. Кто там, Бетти? Сейчас, да. Закрывай. Ну, никого нет. Он опасный у меня. Он только может перепиться. Бетти, за бабушку, Бетти. Вот и прыгает. Бетти. Ну, плавает, ты не Иди видишь. сюда. Бетти. А ну, да. Никого. И тай. Блесна прикольно. Блестит она. Ага. Ну, она большая, прям такая тяжелая. Бетти. Лина, когда щуку-то варить уже будем? Да не знаю. Я уже котелок там начистил, блестит. Что? Котелок уже начистил, блестит. Ну хорошо. Бетти, не надо мне. Надо вон Бетю привязать веревкой и кинуть. Пусть она там ловит щуку. Бетти, что делаешь? Бетти. Потом это заули. Тай. Иди ко мне. Иди на ручки. Бетти, иди на ручки. Кузнеца Иди на поймала. ручки. Иди на ручки. Иди на ручки. Посмотрите, какую летающую. Ага, прикольный, Влад. Я тебе рыбу ловлю для уху. Для ухода. Для уха. Чеху. Для чеху. Для чего? Отстань. Я хочу вам показать, как здесь стало красиво вечером. Ни одной волны. Красивый закат. Полная тишина. Красота. Мы делаем большой костер. На земле. А где он должен быть еще? Вон он. Кидаем кору, веточки, дровишки. Спички. Еще один дом для дятла, ладно, сколько? Поджигаете, да? Не успел. Да. Да. не взяли, да? Да, Нет, я взяла. взяли, но А, они в давай домике. Подожди, они сейчас это. По-моему, их здесь костром даже не пахнет. Нет? Пахнет. Ну, это... Yes, наконец-то! Наконец-то! Лина, давай, можно через костер прыгать. Сладкий на лапку. Не-не-не-не-не. Сам прыгай. У тебя ноги большие. Хорошо получится. Вот и мама наша.
Так у тебя тоже не короткие ноги? Что? Так у тебя ноги тоже не короткие, конечно. Все. И ты тоже хочешь. Это что такое, Влад? Что за медуза Те- танец? Медуза, танец, медуза. О, костер хороший. Наконец-то можно погореть. Они мне даже не замерзли, но... Хорошо, коры много Вот, положили. сразу. Надо гнать. Где Лина? Ребят, ручкой хоть помашите мне. А, привет. Конечно. Влад, ты там дрова еще подкидываешь? Круто. Аккуратно. Не шевели, а то сейчас все упадет. А там голубой костер. На. Вот. Ой, да это не голубой. Это просто дым. Что такое? Папа. Я ж люблю. Мы поймали вот такую вот щучку. Большая. С утра, да? Ага. Влад тоже ловил? А, А? Или вытаскивать Лине помогал? да. Что, будем отпускать Линусь? Ну да. Ну хорошо.